хочешь, помахай кому-то, а то я снимаю. Помахай, говорю, хочешь кому-то, то я сниму. Ну как ты мне в таком виде снимешь? В каком ты виде? Искупно себя чистый, загорал. Ну, тут у меня на улице жара. Просвечивающая. Майку не просвечивающая. Это мама стесняется, но она передает всем привет, я думаю. Вот, а вон Нюшка. Да, всем привет от вас. Фух, я, друзья, короче, ходила на огород. Я с родника сегодня пришла, чуть-чуть отдохнула. Ходила на огород, не знаю, видно меня или нет. Вот. На улице жара сегодня, 45 градусов либо. Фу. Это, 5 кустов сзаду, ну, сзади подкопал, позади огорода, короче. 5 кустов впереду. А, где шкурки сажала? Огромные вот такие ботва. Вот, Емель, вернее, прикапывал. Все, короче, выкапываю. Шкурки там и есть, и ботва, и больше ничего. Никакой картошки там. Во, ноль. Это у меня руки грязные, да. Всем привет. Вот. Вот, 5 кустов. Это позади огорода. Ну, там всего-то их кустов по 30. Там кустов 30. Там я сажала. По чудок. Это 5 кустов вот впереди. Какая есть, чем богаты, тому рады. А опять вот виноград понапудил. Вот у меня один всего кустик винограда растет. Он еще совсем молодой, но он сладкий. Я из него компот варю. Да и так есть можно. Там еще осталась такая же чашка, где-то нарвать. Это все с одного маленького кустика. Он еще молодой совсем. Вот, Эмиль там что-то ржет. Вот такие вот дела. И те хвостики. Что ты ржешь, Эмилюшка? Ничего, батон на меня рука. Батон на тебя, а ты не связывайся, пожалуйста. Ты что, идем? А то с 5-летним свяжешься. Эмиль тут уборку производит. Егор, ты будешь звезда Ютуба. Груши Оля рвать. Егор, не надо так, не ругайся матом. Сейчас его упадет. В общем, Эмиль тут, все тут заросло, короче. Ой, фу. Короче, вся грязная, как просил. Все тут заросло, как говорится, быстро зарастает, мгновенно. Прям не... Ну, у кого вот электрическое касание, там кость или что-то. А это быстро зарастает все. Вот он потихоньку уборкой занимается. Он и мышцы потихоньку качает, плюс еще дела делает. Так, ну ладно. Вот такие вот делишки. Сил тебе, Эмилюш. Ладно, всем пока. Вроде ветерок, дождь передавали. Но дождя нема. Ничего, не перетруждайся, Миш. Пойду я умойся, приведу себя в порядке.
приведу себя в порядок. И руки вымою. Всем пока.